начинала заниматься авторской песней, меня очень возмущали плохие стихи, отсутствие мелодии, и вот то, что человек там не поет песню, а просто красуется на сцене. Ему вообще не важно, что он поет, ему главное, что его выпустили. Такое есть понятие, выпустили на сцену. И я даже поняла, что и плохих песен должно быть много, потому что на их фоне становятся видны хорошие. Иначе как? По-моему, происходит обратное. На фоне массы плохих вещей теряются хорошие. Потому что в куче навоза разыскивать жемчужное зерно очень тяжело. А как с этим можно справляться, на твой взгляд? Что надо делать? Чуть было не сказал, что хочется ввести какую-то предварительную цензуру, но это опять-таки можно было быть неправильно. Скорее всего, вопрос в воспитании, вопрос в образовании человека. Если человек со школы, с младенческих ногтей не привык отличать плохое от хорошего, это беда. Тут проблема нашего образования, проблема всего остального. Когда мне приходится объяснять элементарные вещи слушателю, это становится страшно. Например, вот такая вот у меня песня есть, где вот два имя собственных, Пегас, и мне приходится объяснять, что это лошадь с крыльями, символ поэтического вдохновения. Диоген, который есть древнегреческий философ, который жил в бочке, и самое интересное, ходил по Афинам с фонарем днем, искал человека, пока у него кто-то не спер фонарь. Так с фонарем. Не нашел. Так, что делаешь, Диоген? Человек ищу. Ну ты, Диоген, чокнутый. Фонарь сперли. Что ищешь, Диоген? Фонарь ищу. Все нормально. Заплаканный сентябрь придет по листопаду. Я снова не лечу за стай лебедей, ведь все вокруг твердят, что мне туда не надо, что не рождает свет крылатых лошадей. Я больше не лечу над крышами окраин, вслед больше не орут знакомые коты. Мой путь среди дворов печален и случайен, из тени в сень осенней пустоты. Уходит в ночь проспект меж гаснущих окошек. Я все еще крылат, но для кого летать? Кипит ночной концерт беснующихся кошек, а мой поэт о звездах перестал мечтать. Вести из плена суеты бреду, не зная брода, и все-таки тону в бездонье мелочей, назначено в ветрах парить моя порода. Но для кого парить, когда ничей? Бреду чертой аллеи желтеющего парка. Жужжит надсадно рой летающих ослов. Ну пусть жужжит, от них ни холодно, ни жарко, покуда на меня не тратят глупых слов. Готов, как Диоген, искать я человека, хоть с фонарем, хоть без, но с Божьей искрой. Ищу тебя, поэт, ищу зерцало века, ночною, безответною порой. Вот тоже очень интересные слова прозвучали. «Ищу тебя, поэт».
А какие поэты для тебя стали близкими и родными? Если сказать о поэтах, которых я вообще, в принципе, люблю, мне нравится ранний Бальмонт до 11 года. Мне нравится Цветаева. У меня сразу со школы был понятен Есенин, Маяковский. Маяковский очень нравилась рубленность, четкость построенной фразы, лаконичность, сжатое изложение мыслей. Есенин просто как-то подспудно вызывал желание бросить все к чертям, уйти в лес, собирать грибы. Вот. Хотя изначально в школе я поэзию вообще не любил и не признавал. Вот так вот. А потом взрослел, встречался с другими поэтами, даже писал песни на чужие стихи. Причем почему-то большинство моих соавторов именно женщины. Вот почему-то вот так. Всего 2 случая, когда на стихи других мужиков писал. И, в принципе, это не самый лучший вариант. Вот. Одним из авторов является и моя жена, естественно. Как же без нее? Я ей на самом деле очень много им обязан. И несколькими песнями, без которых без нее просто бы не родились. Вот одна из песен на ее стихи. Половинка луны заглянула в окно, тихо тень скользнули бесшумно, танцуя. Звезды неба ночное мерцанье поцелуй крутят каждую ночь из созвездий кино. Серый старенький кот свернулся в кольцо, создавая комфортность, сопит где-то рядом. Половинка луны желтым призрачным взглядом, постепенно смещаясь, легла на лицо. И испуганно замерли странностью форм. Полуношный день, увидев смятение, на уставшем лице жизни все отражения, и души тихий плач, мысли спутанных шторм. И с каким-то сочувствием призрачный свет передвинулся дальше, смещая свой глянец, и терпел этой ночью тени дикий танец. Половинкой луны освещенный паркет, половинкой луны освещенный паркет. Красивая песня. Андрей, скажи, пожалуйста, а есть ли какое-то качество в твоем характере, которое дает тебе право считать себя хорошим человеком? Наверное, просто ленивый. Мне лень делать кому-то пакости. Очень хорошее качество. А считаешь ли ты себя примером для подражания? Нет, ни в коей мере. Ребята, делайте жизнь свою, сами за себя, сами по себе. Меня всегда бесила вот серия книг «Жизнь замечательных людей». Как можно скопировать жизнь с кого-то? Извините. Скопировать нельзя, но можно посмотреть и сказать: он же смог, и я смогу. Я же не святой великомученик. Не надо делать из человека икону, не надо создавать себе кумира. Есть совершенно четко построенное понятие, что такое хорошо, что такое плохо. Просто следуйте своей совести. А почему сейчас тогда в нашем обществе вот эти понятия нравственные как-то смещаются? И уже, черное и белое это тоже крайности, но сейчас такое количество серого. Потому что стадом управлять легче. Я говорю, я не народ. Ты его часть. Ты не народ. Народ, Я не народ, но мы народ. Народ это что-то вот как раз серое, безликое. Есть каждый человек в отдельности. Вот если бы каждый человек в отдельности был настолько хозяином своей судьбы, я в натуре анархист, но разумный. Не
хочу никого заставлять, не хочу над кем-то давлеть, не хочу что-то делать поперек кого-то. У каждого человека должно быть свое жизненное пространство, свое пространство для развития. И отвечайте за него сами. Это очень понятная мне позиция, очень правильная, потому что она, собственно, говорит о том, что каждый человек должен взять на себя ответственность. А это именно то, чего люди очень часто делать не хотят. Ну, всегда же приятнее свалить там: я не в той семье родился, я не в то время вырос, я не у тех учителей учился, я не в той стране живу, мне не так повезло, как соседу, там, и так далее. Брать на себя ответственность очень сложно. И мы поэтому, я вернусь к нашей главной теме, к авторской песне, именно поэтому люди говорят: да, вот я написал такой текст, он неграмотный, я знаю, но я родился в селе таком-то, у нас там была плохая школа. Я говорю: господа, а вот Михаил Ломоносов родился в Архангельском уезде, и это не помешало ему стать великим человеком. Надо просто, да, как-то относиться к себе более строго, видимо, так. Как ты говоришь, перфекционисты, да, в какой-то степени мы все такие на самом деле есть. Когда ты выбираешь машину, ты уже хочешь выбрать самую хорошую машину в своем ценовом диапазоне. Когда ты хочешь выбрать, на какой концерт идти, ты хочешь выбрать человека, который тебе интересен наиболее в своем ценовом диапазоне билетов. Правда? Извините, вот он критерий. Ну, с перфекционизмом все не так просто, потому что я вот знаю музыкантов, которые по 30 лет мечтают записать свой диск и не записывают его, потому что им кажется, что это все-таки недостаточно хорошо. В итоге мир не получает прекрасных произведений, которые мог бы получить. Как ты правильно говоришь, вот написал песню, ты еще 3 года додумываешь хвостики, какие-то крючочки, которые можно добавить, да? Но ведь изначально нечто родилось, нечто. То есть сделайте что-то, а потом это что-то можно улучшать, но что-то должно быть. Улучшать можно, когда нечто есть, а когда этого нет, улучшать нечего. Поэтому перфекционизм иногда является и тормозом прогресса. Это как раз тот случай, когда перфекционизм переходит в какую-то ипостась жадности, на самом деле. Дайте людям материал, который немножко недоработан, немножко сырой, они тогда воспримут его как, возможно, свой, чтобы доработать самим. И может получиться прекрасная вещь. Да, но для этого надо изначально дать. То есть человек, который дает, то есть этот творец, он перфекционистом быть все-таки не должен. Ты как автор, как исполнитель все равно отдаешь со сцены. Иначе смысл твоего существования на сцене какой? Ты должен отдавать, кстати, чтобы получить что-то взамен. А что взамен получить? Ты отдаешь энергетику в зал, а зал делится с тобой своей. И когда существует вот такая положительная обратная связь, это же великолепное ощущение. Это, наверное, ради этого артисты выходят на сцену, ради этого приходит зритель в зал, чтобы напитаться вот этой энергией, которая возникает, казалось бы, ниоткуда. Скажи мне, а есть какие-то вот в творческой среде люди, которые тебя чем-то поразили за последнее время? Да нет, наверное. Я давно и кропотливо собираю список людей, которые мне интересны. У меня довольно много аудиозаписей, которые я люблю слушать и переслушивать. Есть любимые имена, есть любимые произведения, но я не скажу, что это какое-то открытие, какое-то поражение. Это просто, наверное, уже гедонизм. Это просто наслаждение тем, что оно есть вообще в принципе. Так. А теперь какую-то любимую свою песню. Есть же у тебя в репертуаре твоя песня любимая? У меня песни все любимые, на самом деле. И я не могу написать песню с тем, чтобы вот я ее не люблю, но я ее вот показываю. Такого не бывает. Есть песни, которые получаются лучше всего. Случайно. Не преднамеренно. Но это уже судить, наверное, не мне. Это так просто.
значит ждать тысячи лет. Падают звезды и оставляют мерцающий след. Стала легендой дочь заблудившейся где-то поры. Плачет хозяйка Медной горы. Ждет она молча, кем-то оставлена вечно скорбеть в каменной роще. Сердце не хочет никак каменеть, падают слезы. Горы подруги их вечно хранят, капля хрусталь, капля агат. Как одиноко, всеми забытый под толщей пород. Время жестоко, женщина камень все любит и ждет тысячелетия. Плещет печаль в глубине ее глаз, капля берил, капля топаз. И что остается, чтоб не сойти от бессилия с ума? Эхо смеется, горы опять укрывает зима, и кровоточат, раны души зарасти не хотят. Капля рубин, капля гранат.